Не чекайте, поки економіка почне зростати і одужувати. Дивіться на свій власний потенціал, на людей, на суспільство. Люди не йдуть на ринки, які зменшуються. Люди йдуть з новими технологіями на ринки, які зростають. Все залежить від вашого власного потенціалу. Ви багата країна, і ваш основний ресурс це людський ресурс. на протяжении последних несколько дней много ездил э, в Швеции, в Австрии, в других странах тоже общался с бизнесом. Какое восприятие Украины? Конечно, как и наши отечественные предприниматели, коррупция это одно, суды это второе, но в принципе все признают, что Украина интересна. Время уже жаловаться прошло, надо закатывать рукава, быть эффективным, клиент и идти вперед. Всем сердцем хочу, чтобы наши дети оставались на стране, чтобы они получали высокое образование, не только западные школы, которые у нас находятся, выпускали хороших специалистов, хороших образованных детей, но также наши украинские. Поэтому украинское образование должно быть очень высокого уровня и эффективное.